Михаил Мироненко, мой сценический псевдоним «Структуратор». Я занимаюсь написанием электронной музыки, вот, как оказалось, причастен немного к современному искусству. Проект называется «Влада Думки», что на русском, наверное, «Сила мысли». Вся концепция проекта построена на современных... Ну, для начала, да, но надо начать вступление, что сучасный... современный мир очень жесток к особыстости, измушая каждого из нас подлаштовываться, поддоминирующие культурные-то световые стереотипы. Секунду, секунду. Это небольшой ознакомительный экскурс. Да, это что касается современного человека. Слишком много различных потоков окружает современного человека, и часто необходимо иметь э, некоторый фильтр, который э, человек формирует э, с самого детства сам. Этот фильтр э, сначала формируется, наверное, родителями, потом каким-то окружением молодого человека. После он формируется уже осознанным подходом. И э, этот проект э, в какой-то момент не все, люди могут идентифицировать себя в пространстве, потому что слишком много направлений куда двигаться. И часто какие-то основные моменты человеческого так скажем предназначения могут забиваться с самого рождения, там, неправильным допустим воспитанием или окружением, или еще чем-то. Арт-объект Влада Думки постулирует беспосередний связок между внутренним светом людины и физической действительностью. Проект основан на современных достижениях нейрокомпьютерных интерфейсов. Их уже порядочное количество разных вариантов. Есть более упрощенные, есть более глубокие, с большим количеством, так скажем, получаемой информации. Человек, одевая в галерее, одевая такой шлем, заходя в пространство, начинает управлять своими внутренними допустим, эмоциями. Тут есть, ну, нужно, необходимо сказать, что у этих шлемов есть несколько основных показателей и много еще не изученных волн, которые снимаются путем таких шлемов. Но основные моменты это концентрация и медитация, два основных человеческих таких импульса. Путем регистрации этих э, импульсов человек э, может попробовать управлять визуальным рядом и э, звуковым окружающим его, и э, одновременно э, представлять э, какие-то э, особенные ситуации в его жизни, чтобы посмотреть, как же меняется его допустим, волны внутри, так скажем, черепной коробки. Ну, это все выводится на видеоэкраны, и также это выводится на, ну, допустим, можно управлять какими-то скульптурами кинетическими или какими-либо другими. Например, обратимся к такому поп-арту, обратимся к поп-арту, допустим, скульптура Мерлин Монро, и человек, одевая шлем путем силы своего, своей мысли, разгоняет движение вентилятора. И вентилятор таким образом поднимает юбку Мерлин Монро. Если же у человека превалирует медитативное состояние в данный момент, то юбка не поднимается. Ну, опять же, человек начинает обдумывать, как же эти состояния вообще в течение жизни человека влияют. Поднимать, не поднимать, в каких моментах. И исследования показывают, что человек через три месяца использования такого шлема начинает уже э, управлять не только мышкой в компьютере, но и какими-то еще процессами. То есть у этого прибора большое будущее, как я узнал из сегодняшнего, сегодняшней ремарки Дмитрия. Уже этот проект был представлен два года назад на фестивале. В не этот. Не этот, <с biraz> <сー> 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 да, не этот, но в, в, в таком ключе, скажем так. Так, ну, в, в общем-то, э, вот тут, допустим, показан график э, фиксации мозговых волн. Э, Тут много э, еще неизученных моментов, и, допустим, э, но, но есть определенные м, м, перспективы развития, как, как бы, будь то э, какая-то помощь людям с ограниченными возможностями, будь то медиа-арт или э, выступление музыкантов, когда они в процессе выступления могут управляя даже двумя показателями медитации или концентрации, могут управлять какими-то ключевыми моментами в своем выступлении. Допустим, у диджея микширование каналов или там появление определенных ключевых моментов выступлений или как усиление посылов собранных с какого-то массива информации или управление в доме влажностью или температурой или уровнем освещенности и, и так далее. То есть это, в общем-то, проект, который, ну, с которым, наверное, думает сейчас все человечество в некоторой степени и в какой-то момент приходит. Опять же на благо ли это, в общем, человечеству. Нам важно изучить это, как составить каждому свое мнение и в какой мере использовать эти современные технологии, какой нет. Партнеры проекту – это лаборатория Сингулаб, Калифорния, Денис Полтовец, врач-психиатр, который непосредственно занимается разработкой, у него уже есть, я к сожалению не смог взять сегодня, вот так как он уехал на неделю в командировку, уже готовые разработки, допустим программы, где с помощью этого шлема управляется посадка корабля на там на, на Марс, допустим, ну это как небольшое небольшое приложение, игра. Или джип, маленькая машинка, которая силой мысли управляет, двигается вперед. Что, в общем-то, многим людям с ограниченными возможностями не было бы лишним каких-то моментов. Да. Я правильно понимаю, что вы... тут я увидел два акцента. Первый акцент это на разработку технологии самой. Да. И, соответственно, первый вопрос, насколько вы вовлечены в разработку этой технологии. А второй вопрос, второй вопрос касается, я увидел как бы в общем предложение для реализации художественного проекта. Да? И это, я бы хотел, вот вначале вот услышать ответ, насколько вы вовлечены. Я вовлечен со стороны создание звуковой э, составляющей, э, коммутирование и синхронизирование этой программы, допустим, со звуковым рядом или с какими-то синтезаторами, с их основными показателями, изменяющимися в зависимости от определенных факторов. Или это, ну, допустим, э, у синтезатора есть несколько э, ключевых моментов, э, на которые подключая этот девайс, можно получать абсолютно невероятные результаты, так как управляя определенным каждым параметром чисто силой мысли, вырабатываются определенные внутренние, внутренние циклы, которые могут дать интересные комбинации. Это одно дело рукой, другое дело сознанием или еще что-то. Вот Евгений Ващенко, сучастный медиа-артист, он, он отвечает за Создание э, визуальной части, то есть, это будет э, двусоставное э, такое перформанс. Э, то отражения. есть за визуализацию данных. Да, то есть, это на стены проецируется какая-то э, э, вариативная э, арт видео арт э, на основе получаемых чисел, плюс э, есть э, Необходимость, вот почему нужна поддержка финансовая здесь, для того чтобы разработать доверительную программу, которая способна установить более плавный переход между вот этими мозговыми прыжками, скажем так, да? доверительный интервал между крайними значениями в процессе. Так как вот здесь вот на картинке мы видим, что довольно рваная, не такая гладкая картина, как иногда хочется в каких-то моментах. Поэтому здесь необходима еще доработка. Опять же, это Max MSP, в ней мы планируем сделать архитектуру. А эту архитектуру за счет привлеченных программистов в Java в языке уже делается полное, допустим... Смотрите, я, я вас предложение. ориентировал на следующий поиск фандинга. Uh, у вас здесь есть достаточно четкое, как я его видел, предложение по реализации художественного проекта с этой Мерлин uh, Монро. Uh, посредством ну, есть достаточно много международных фондов, который, у которых можно получить грант на художественный проект. Но получая грант на, художественную, на реализацию художественного проекта, вы можете потратить деньги, разумеется, на разработку технологической платформы. Потому что у вас достаточно четко сформулированный, и что мне нравится, да, довольно саркастически сформулированный месседж в отношении а, проекта, направление всей силы человеческой мысли на поднятие юбки Мерлин Марон, мне это очень понравилось. Uh, это как раз тот язык, с которым следует разговаривать как бы, с, современной, с современной аудиторией. И именно на это гарантирует, как бы, публика будет uh, реагировать. Ну, это поп-арт, это... Да-да-да. Может я... быть, рядом с этим по артом еще какие-то должны я быть Я вижу, моменты. что uh, визит Шульгина не прошел даром. Видимо. Ну, это немножко не это... от Шульгина. Нет, это не от Шульгина пришло. Ну, это... Хорошо. это могло бы быть. Но могло бы, Во да. всяком случае, Это... просто схема реализации проекта может быть такая, в качестве заманки крючка, знаете, как рыбу идем ловить, да, мы насаживаем червяка. И в художественный какой-то фонд, спонсирующий художественный проект, как грант, дающий организацию, забрасываются художественные проекты. А соответственно деньги перенаправляются вами же на разработку технологии разработку ну, так, наверное, так и Видимо, и это, это одна. проще получить, нежели вы будете обращаться, я даже не знаю, куда, за разработкой технической платформы, что Нет. Вы в качестве tiver... результата, я не знаю, показать Мерлин Монро. Нет, не Мерлин Монро. Вообще разговор о комнате, в которой человек начинает ощущать силу своих мыслей. И причем привязка непосредственно к арту, к звуку, к визуальной составляющей, так как идет взаимодействие. Когда он слышит звук, у него появляется реакция на это. Конечно, когда он поднимает, видит поднимающуюся юбку, там тоже какая-то реакция будет. Но тут гораздо более глубокая. Может быть, и скачки будут более рваными или еще какие-то, и э, визуальная картинка, а, а кто-то сможет управлять этой ситуацией. Но и первый... придет еще раз, чтобы попробовать себя уже в... ГРП-технологии реализации я видел в трех проектах. Первый проект был 6, наверное, назад, или 7. первая реализация, когда она была оформлена в, тенни... в теннисную игру. Люди, два партнера, силы мысли начинали играть в пинг-понг. Это был, ну, некий Мои вариант. А? Да, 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 да. Это даст, ну, я прощаюсь, да. Это первая реализация. Вторая реализация, это э, три года назад э, испанские музыканты э, квартет играл, условно говоря, симфонический. но были взяты классические музыканты, и они сидели и тужились, значит, без класс... без каких-либо инструментов. Отвечая за свой инструмент каждый. Да, отвечая за свой и, э, давали концерт и в прошлом году на вот как раз я рассказывал Аде с немецкой лабораторией они очень сильно продвинулись там просто сделано там садится художник одевает шапочку и в общем визуализирует данные но визуализация данных меня смутила его их ориентированность на обыкновенные абстрактные кубики квадратики, то есть это все как бы хорошо, они акцент делали на разработку технологии, а не на визуализацию. Но здесь я вижу достаточно большую проблему в ориентированности на представление визуальных данных. То есть мне почему и понравилась циничная подача проекта, гораздо лучше, с моей точки зрения, запускать как бы двигатель, условно говоря, силой мысли, нежели ну, визуализировать да. Если ориентироваться, было... если ориентироваться на художника, Если ориентироваться ну, на хандикапов, на парализованных людей, или... там какая-то другая должна быть. Там будет ну, да, пластичность, да. да. Меня, да. Вот, э, работа с э, пластичностью и как с, наверное, работа так, в течение трех месяцев, как можно так, резко экспериментировать мозговой деятельности, как она может быть, если она будет отражаться на пластичном материале, вот это и необходимо сделать это дополнительный патч-код, который сглаживает эти скачки. Ну, а тренировка, может быть, это какой-то, это должна быть какая-то последовательность тренировок. Может быть, сначала с более сглаженной, потом ты начинаешь управлять этим. Потому что действительно я пробовал этот девайс, и ты одеваешь его допустим активность, сосредоточенность ты можешь очень легко достичь, а медитативность начинается некоторые трудности. А у кого-то наоборот, ему тяжело сконцентрироваться и он все время медитативный и показатель этот очень мало колеблется и таким образом, хотя может быть это всего лишь свойство характера, то есть это исследование в том числе интересное для Дениса Полтавца, который врач-психиатр и в целом